дорогие наши телезрители, любители и почитатели нашей домашней, хорошей, зимней теперь вот телепередачи «Встречи у камина». Продолжаются снежные дни, зимние, красивые, хорошие. И столько у нас этих зимних праздников, что празднуем их и аж до самой Масленицы. Все у нас зимние праздники, все у нас новогодье. Дай Бог, чтобы все было у всех хорошо. Но мне как-то всегда вот одиноко. И так я люблю вот эту роль Снегурочки, что тосковать начинаю по Деду Морозу. А там, когда появляется Дед Мороз, Снегурочка само собой появится. И так я приглашаю сюда Деда Мороза помочь мне вести телепередачу. Расскажи, Снегурочка, где была? Расскажи-ка, милая, как дела? За тобой я бегала, Дед Мороз. Держите вам подарочек. Ой, какая лапочка, ой, какая кошечка, крошечка. Кстати, Дед Мороз, я всегда тебе загадки загадываю. Вот хочу сейчас еще одну загадать. Знаешь, какую? Какую? Искры летят, свечи горят. Что это такое? Бенгальский огонь. Да прям. Искры летят, свечи горят. Новый год. Нет, он уже... Что же это такое, а? Искры. Летят, свечи горят. Электриком не работает? Но у меня папа электриком был. Значит, что это такое? Это удар током. Правильно. Отгадал. Это короткое замыкание. Поэтому, дорогие наши, выключив газ, свет, утюг и воду, тогда уж садитесь у камина, вернее, к нашей телепередаче «Встреча у камина», и все будет в порядке. Понял, Дед Мороз? Да. Век живи, век учись. Век учись, да. Век учись. Дедушка Мороз, ну ты мне столько подарков сделал в эти зимние прекрасные дни, которые мы празднуем, уже не знаю, с какого по какой. Вот. А какой подарочек ты еще раз теперь приготовил? Ох, в этот раз у меня абсолютно, совершенно уникальный подарок, творческий. И мы пригласим, чтобы этот подарок вам вручили. Знаете кто? Кто? Михаил Шуфутинский! Ой. Мардя, Мардя. Здравствуйте. Цветов. Я их так хочу согреть теплом, но белые розы у всех на глазах я целовать и гладить готов. Я их так хочу согреть теплом, но белые розы у всех на глазах я целовать и гладить готов. Белые розы, беззащитны шипы. Что с ними сделал снег и морозы, лед витрин голубых? Люди украсят вами свой праздник лишь на несколько дней и оставляют вас умирать на белом холодном огне.
конечно, был немыслим оголек. А до него рукой подать, чтобы наступила благодать. Давай-ка сядем в этот старый катерок. А до него рукой подать, чтобы наступила благодать. Давай-ка сядем в этот старый катерок. Левый, левый, левый берег Дона, пляжи, чайки, плесы у затона. Рядом, рядом омуты и мели, мы до них добраться не умели. Левый, левый, левый берег Дона, пляжи, чайки, плясы у затона. Рядом, рядом омуты и мели, мы до них добраться не умели. Мы до них добраться не умели. Мы до них добраться не умели. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Молодцы. Солнце тонуло в море, шли облака на юг. Пальма над головою, видели, как в раю. Женщина без остатка, женщина для любви, таяла, словно воск в руках моих. Марджанджа, Марджанджа, где же ты, где? Волны ласкают усталые скалы. Марджанджа, Марджанджа, где же ты, где? Только блики на воде. Переплетались тени женщин и их мужчин. Пахло, как орхидея, тело твое в ночи. И в темноте сказал я: завтра я улечу, чтобы понять, как я тебя хочу. Марджанджа, Марджанджа, где же ты, где? Волны ласкают усталые скалы. Марджанджа, Марджанджа, где же ты, где? Только блики на воде. Два, три, четыре, пять, шесть, семь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Тело в лучах заката, бронзовой кожи свет. Воздух любви смешался с запахом сигарет. Бедра в объятиях крепких, кружево белый цвет. Вкус поцелуев терпких, южной любви ответ. Марджанджа, Марджанджа, где же ты, где? Волны ласкают усталые скалы. Марджанджа, Марджанджа, где же ты, где? Только блики на воде. Марджанджа, Марджанджа, где же ты, где? Волны ласкают усталые скалы. Марджанджа, Марджанджа, где же ты, где? Только блики на воде. О, Марджанджа. Не прощаемся, не прощаемся, дорогой Михаил. Ждем вас к нам в наши степные края. Еще раз приедете? Обязательно, обязательно. Ну что ж, дорогие наши телезрители, вот на такой хорошей ноте пожеланий наших не счесть, незачем делить их на части, когда все они сколько есть
заключается в слове «счастье». Желаю, чтобы солнце всегда улыбалось, чтобы жизнь проходила легко, чтобы только хорошее в жизни встречалось, плохое ушло далеко-далеко. Всего доброго, дорогие друзья. До новых встреч на телеканале Евразия.